Коровы бредут по ипподрому. Целенаправленно. Куда-то валят. Никто не верит. Ипподром, наверное. Вон еще коровы бредут. Вообще мы тут летом были. Еще одна. Красотка. На поле вышел, а тут лошадки и красотки и лошадки. Нашли лебедей. Там еще и утки. Ёб твою медь. Смотрите, блогер. Мы следим за блогером. Да, блядь. Шуганули нахуй. Ну ничего, еще найдем. Съебались, суки! А? Я думал, ты не записываешь. Девчонки, поехали с нами. Тёлки. Ну и хуй на вас. Так, чё, где они? Вот где-то. Надо было там развернуться и уже потом на них идти. Вот поршень. Во-во-во. Сейчас будет операция. Может быть. Не знаю. В машину залезь и увидишь. Да где-то здесь, вон они, во! Это грифы? Гриф? Какие грифы? Откуда здесь грифы? Ты что, блядь, в Африке, что ли? Ну пошли искать, короче. О, они нас спалили! Пизды дадут сейчас. Операция Беркут. Лебедей проебали. Пойдем искать слонопотамов этих. Окружай нахуй. О, тихо. О, нихрена. Ага. Блять, ни хера не вижу, если честно. Ну, здоровые. Поехали, блять, искать лошадей. Нашли все, что не попадя. Все. Я, блин, от солнца ничего не вижу. Летает какая птичка. Там что-то жрут, короче, пошли.
Таймлапс еще, что ли, хочешь сказать? А, типа сами прилетят? Думаешь? Надо курицу было просто мертвую бросить и все. Ну так-то он не улетает, ведь смотри. А там может это нора сусликов этих ебаных. Бурундуков-то которые, сурков-то. Однофамильцев твоих, короче. Так вот здесь прям. Может бухали. Хочу посмотреть, короче. Чё? Ну, перья вон. Утку, наверное, расхерачили. Смотри. Вон там еще что-то. А, это говно. Ну да, говно. Нет, надо посмотреть. Точно говно, не говно. Ну да. Говно. А они, походу, дела схавали уже. И вон чекушка, считай, видишь, бухали. Как бы дохавали, да побухали. Ну все. Че? Спалили всю контору. Спокойной ночи. А вон та гора. Ты куда свалил, а? Прям мистер Шмидт, блядь. Сдуло. Сейчас на машинке насрет, блядь. Все. Наста у него будет такая. Ты мелкий. Такой пиздюк, блядь.